Вот у нас запрос на реалити — это кашель у ребенка. Прямо отличный, да, позитивный сейчас результат. Мы его будем закреплять, что у тебя, я слышала, как ты кашляла в прошлом эфире, да, что у тебя не возникало кашля, у ребенка не возникало, что ты себя эмоционально чувствуешь спокойнее, да, это прекрасные результаты, отлично, у тебя был, да, такой накопленный ресурс, чтобы вот это сделать для себя, да, это великолепно. И мы показываем с тобой здесь еще нашим коллегам, женщинам прекрасным, да, тоже мамам или вообще просто кто интересуется психосоматикой, что можно поговорить. Мы, в принципе, так вот на лайте просто разговаривали, да, ничего сверхъестественного не происходило. Работали по техникам нашего метода психосоматики, да, научной психологии. И сразу проходит многолетний симптом. Это важно, да, то есть симптомы могут быть много лет, и мы можем достаточно вот так быстро привести в порядок вот какую-то часть жизни или сферу жизни, или